Ворота, ворота. Не отдаем от Федота. Но в наше время некоторые люди хотят Домой. домой. Домой хочу. Домой. Ой. Натерпелся. Домой. Ой. Натерпелся. Но он поедет не на мочке. Он поедет своим ходом. Сейчас мы вызываем 3 ослика. На своей кобыле. Вот. Люди, выходите. Провождение такое же, как встреча у нас. Так, вот. Да. Не-не-не-не-не-не-не, поставь. Не-не-не. Деловая, блин. Вот да. Красотули мои. Ну, с разбегу. Надюш, подсоединяйся. Мама. Первая волна упырей уезжает. Вторая волна остается. Вот сейчас, смотри, сейчас хозяева домой, а мыши в пляс. Котлетки рыбные, щучьи, вкусные. Ты никому не говори, я съем один их. Не съем, домой заберу. Хорошо, мы будем рады. На здоровье. О! Спасибо. Спасибо, малышка. До новых встреч. Давай, попробуй. Здоровье. Дядь Петь. Спасибо, что пригласили. Хорошо посидели. Очень. Ну, не дотанцевали. Ну, есть в этом виновны, конечно. Называть их не будем. Но штука, я заказываю, да? Да. Заказываю. Может, даже 2. Все, чао, какао. Сын тоже за рулем. Ты за рулем? Да Юрик бы сел бы. А ты бы остался? Накажи. Я не могу. Юр, почему? Мне придется завтра возвращаться сюда. И у меня платье надо прикрывать постоянно. Мурлю. Мурло. Вау! Нифига себе. То ветер раздувал, то я его раздуваю. Мне кажется, Юрик поддергивал. Что все завидовали. Стол не уходит. Стол не уходит. Стол не уходит. А, это уже... А это кому? Тебе. Тут пустая. Лимон. Юр, неси. Все, они уезжают. Слышь, Марина Викторовна редко здесь. Прикиньте, нам принесли пустые бокалы. Не может Вот такого лицо, посмотрите ее. Не может такого быть. Просто не может такого быть. Ничего, пустые. сейчас все приедет, все будет. Это не день рождения. Это праздник. И как это? Эстафета по танцам. Старенький устаю. О. Ну ничего, сейчас вот приму чуть-чуть. Сил наберу. Ну, конь стоит, все нормально. Все, добрались, доехали. Все хорошо. Пробег сегодняшний. Что там 23 километра. О! Ну, ты прошел. Все хорошо. Техника идеально вела. Ветер не качал. 130-140 держал температуру. Скорость я имею в виду. Нормально. Надеюсь, до завтра доживу. Ну, если нет, то извиняйте.